смысле Елены Васильевны, да, фотографический портрет, и написал своей рукой: самый великий сумасшедший, которого я когда-либо знал. То есть вы должны в архетипе жить, в мифе жить. Более того, вы должны, я парадоксальную вещь скажу, если вы пишете произведение с установкой на силу и мощь, вы должны жить внутри этого архетипа или мифа, жить им и перевоплощаться в него, и становиться им. Вас уже в этом случае нет. Это совершенно не как у Ролана Барта «Смерть автора». Нет, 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 ни в коем случае. Это совершенно другое чувство. Это чувство полного слияния, как в любви. Это синоним любви, если хотите. И что происходит с человеком, который работает так? Он приближается к очень опасной грани. К опасной я подтверждаю. Это грань, которая разделяет бытие и небытие. И это грань, которая может ввергнуть вас в безмерность, и тогда вы уже не сможете жить внутри ограниченного пространства, внутри какого-то мыслительного багета. Внутри, такой коробочки, да, как у Булгакова в театральном романе. Коробочка. Я вижу коробочку, там фигурки, и кто-то играет на маленькой-маленькой гитарке величиной с одуванчик. Слышу, напевает, пишу, напевает. Вот эта вот коробочка, это домик Нащекина. У Пушкина был такой друг Нащекин, у него был такой ящичек, коробочка. Он там сделал домик. Маленький стол обеденный, крошечные чашечки фарфоровые, рояльчик стоял, крохотуличный, вот меньше фасоли, меньше горохового стручка, все это было. И эти мастера, русские левши, все это делали. Дворянская забава такая, Нащекин очень гордился этим домиком Пушкина.